Виталий Бианки, лесная газета. Волшебная березка, читает Бузенец Анастасия. Вчера вечером и ночью шел теплый липкий снежок, облепил все голые ветки моей любимой березы в саду перед крыльцом, весь белый ее ствол. А под утро ударил морозец, солнце взошло на чистом небе. Смотрю, моя березка стала как волшебная, стоит вся до самых тонких веточек, как глазурью облитая. Сырой снежок замерз, а жилет сияет вся моя березка. Прилетели долгохвостые синицы, пушистые, теплые, похожие на крошечные клубочки белой шерсти, с воткнутой в каждую вязальной спицей. Сели на березку, крутятся на ветках, чем бы позавтракать. Коготки скользят, а клювиком не придолбить ледяной корки. Звенит березка, как хрустальная, тоненьким холодным звоном. Улетели жалобным писком синицы. Солнце выше, выше, теплей, и растопило ожеледь. Все ветки и ствол волшебной березы заструились, и она стала, как ледяной фонтан. Началась капель. Искрясь и переливаясь, побежали по веткам серебряные змеи. Тянулись синицы. Не боясь замочить лапки, привесились к веткам. И вот им радость, больше не скользят коготки. Угощает их вкусным завтраком оттаившая береза.